бескорыстная любовь к Богу, к Создателю, к Всевышнему. Кришна значит все привлекающий, иначе вы бы все тут не привлеклись, правильно? Правильно. Рама значит все радующие, поэтому мы такие радостные люди. Счастливые люди хотят осчастливить людей. Поэтому мы, счастливые люди, желаем вам всем счастья, да? Любви и процветания. Пусть у вас все всегда будет хорошо. Да, и мы продолжим петь. Можно повторять вместе с нами 3 слова. Можно хлопать в ладоши, можно снимать на видео. Это очень-очень благоприятно. Да? И потом дома смотреть в трудные и счастливые минуты и наслаждаться этим воспеванием святых имен, которые уже тысячи лет продолжаются во всех странах, городах мира. Да светится имя Твое, славьте Бога с каждым вздохом, плетем, барабанными колокольчиками. В Библии написано, что написано. Вот, поэтому девушки, которые держат в руках книги, поднимите, пожалуйста, руку, лучше книгу вверх, чтобы вас было видно. Видите, раз, два, да, можно к ним подойти, там написано в книгах, как сделать так, чтобы все было, и ничего за это не было. Чтобы вы были счастливые, здоровые, красивые, разумные, любили и были любимыми. И вот такие книги удивительные, на которых мы, собственно, и живем, мы читаем. Вот, и вам желаем. Даже если вы не умеете читать, забыли буквы. Там есть картинки красивые. Можно книгу поставить на самое чистое место, она как алтарь будет, да? Да, поэтому мы продолжим петь Харе Кришна, а вы приобретайте книги, пока мы не ушли. Вот, Харе Кришна повторяем, горе не знаем. Харе Кришна, о, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама. Харибол.
Жай, что упадет. Дорогие друзья, для